Ребят, всем привет. Ну что, продолжаем рейс в Крымск. Вот. Время 8 утра. Сейчас, короче, я на стоянке на этой огромнейшей. Вот. Пошел, туалет искать. Вот. Здесь вот такие кафешки есть, я так понял. Вот такие кафешки есть. И знаете, что там написано? Там написано то, что по распоряжению стоянки все туалеты убрали. Блин, чистенькая голова вообще. Сзади ворота тоже сполоснул. Кстати, мойка, я не знаю, там 250 рублей, что ли, у меня вышло, короче, все, там полностью башку помыл эту. Вот. И сзади ворота там на 50 рублей. Пена хорошая прям вообще. Может, где-то там, вот, скорее всего, ихние туалеты. Может, туда надо бегать. Как-то тоже с одной стоянки, то есть с одного конца стоянки на другую, то пока бежишь, обсеришься. Не, кстати, нормально, удобно. Вот эта вот мойка мне нравится. Он наш стоит. Поехали, хватит спать. Удобно, мне нравится. Вот так заехал, блин, и чистенький, и все, то есть приятно ехать уже. Тем более на юг едем. Там погода-то нормальная. А, да, вон и душ, туалет, прачечная. Просто они убрали, чтобы к ним все ходили. Не знаю, сегодня добежать бы до этого, до места. Посмотрим, как по обстоятельствам. Как выйдет. Зеркала чистенькие, все чистенькое. Тонн везем в магазин всякой химии. Все, сейчас захожу на платку и погнали по платке. А здесь бесплатный участок получается. Если прямо ехать, это бесплатный участок. Вон сейчас 780 рублей. Кстати, каждая платка где-то, то есть каждый терминал стоит, там, я посмотрел ценник, короче, где-то в районе вот 680-780 рублей. Вот видите, уступает. Прямо так вот показываем ему. И все. Ростов-на-Дону 643 километра, Воронеж 73.
Блин, ну классно, да? Погода вообще, сухо все. -1, правда. Но нормально, мне нравится. На юг мне нравится ездить, не знаю почему, но нравится. Хоть даже летом, когда туда поток идет сильный. Ну что, здесь по 4 выехал, газуй да газуй. Ну, кафе, правда, дороговато. Вот честно, вот взять, если кафе дороговато. Везде какие-то такие. Вот сейчас вот вчера искал кафешку, блин, ну не особо, честно, вот, блин. Вот после Воронежа там уже, знаю, будут хорошие кафешки там. Перед этим Каменск-Шахтинским, знаю, Глубокий называется, там вот хорошее кафе. Вот, смотрите, вчера приложение скачал, антирадар. Сейчас он, видите, камеру вот он находит. Сейчас он скажет про нее, что за камера. Ближе, когда уже подъедем. Вот, слушайте. Сейчас он обнаружит ее. Камера наблюдения. 400 метров. Это обычно. Вот она. Камер нет. Вот так вот. Он прям говорит там, камера муляж, там камера бьет в спину. Вот. Там либо, допустим, пешеходный переход там через сколько-то. Или там ремонт дороги там 300 метров, 400. То есть вот так он фигарит. Не знаю, пока не надоедает. То есть, ну, посмотрим. Что-то я ни разу не это. Надо было давно скачать его по камерам, чтобы газель сгорела. Вот здесь вот пункт взимания платы. Берем левее. Можно и здесь проехать. А можно и здесь. Мы в прошлом году здесь на юга газовали. Военной техники очень много. Транспортный контроль, как всегда, после платки. Вот сколько знаю, постоянно вот здесь вот стоят либо гаишники, либо транспортники. Здорово, парни. Смотрите, мы встали как хорошо. Короче, транспортеры закрыты 2. Там у нас тоже. Здесь тоже непонятно что. Джой, блядь, что ты полосу перепял, на 623 километре магазин. Так, это там пошел. А что там пошел? Что им там откроют? Да, открывают. Поехали. Чё тут встали-то, блин? О, открылось. Интересно. Интересно, интересно. Чистенький. Чистенький. Да?
Че, кисок? У меня нет тебе ничего. Заехал в душ, помылся. Вот. Сейчас вам покажу. Место прикольное. Кошка, перестань тереться в меня. Блин, душ здесь, конечно, вообще. Душ здесь хороший. Что у них тут есть? Кто-то, походу, спит. Вот он, зоопарк. Здесь на зиму увозят, что ли, кого? Что-то никто не живет. А, вон, смотри, какая птица. Это что за птица? Он тоже. Он какой? Кошак за мной бегает. Летом тут, конечно, народу... О, распрямился. Летом тут народу, конечно, очень много. Кошара бегает за мной. Блин, ну прикольные такие места. Нравится мне такое. Перед Ростовом-на-Дону тут припарковался, хотя вон стоянка, здесь ничего вроде нету. Все, пошли. Кафе поедим. Кошак так за мной и бежит, блин. Здесь он тоже. Обезьянки такие. О, еще один. Друган его. Ладно, пойдем поедим. Короче, вот получается Грай-Воронец. Я думаю, блин, что-то где я знакома. Вот, Грай-Воронец. Такая здесь обстановочка. Лось вон. Да. Ну так нормально, недорого, в принципе. Вот. Что-то там больше, короче, 170 рублей. Второе. Вот, смотри. Ну да. Второе, короче. Макароны с кулешом, салатик, компот там. Вообще нормально. Сейчас я покажу. Вот он, этот терем. Вот Грай-Воронец. Стояночка. Вот он терем. 826 километр в сторону Ростова. Можно. Сюда можно заезжать.
Вот такой вот, смотрите, борщик. Макарончики. С гуляшом салатик, компот и хлебушек. Котик. Терем. Непривычно, знаете что? То, что здесь летом просто дохерища народу. Люди заезжают. Курочки у них там пасутся, вон. Свое хозяйство. Сзади вот ворот тоже вчера отмыл. Блин, ну вкусно, слушайте. Я вот, честно, я заеду сюда еще раз. Поеду, если обязательно заеду. Мне понравилось. Вон народу уже сколько понаехало. Я приехал, не было никого. Киса, иди домой. Иди домой. Домой иди. Иди, иди. Иди домой. Вон здесь большущая парковка для грузовых. Домиков очень много. Но это летний вариант чисто. Вот кто едут переночевать, то на море. Все, конечно, под дерево сделано. Мне нравится такой вот. Я тут по кругу просто проехал. Ну, прикольно, вообще прикольно. Куры, утки. Ну, ценник тоже, я скажу так. То есть, смотря что брать. Кто-то может и гречку взять, допустим, там, и одну котлетку, а кто-то отбивную, допустим. Ну, тут у всех аппетиты разные, так скажем. Поэтому сравнивать сейчас везде так, то есть рублей на 500 ты везде отовариваешься. Ну, здесь тоже так же, вот 550 рублей, что ли, у меня там вышло. Дорожная сеть 300 рублей и заплатил. Заезд у них вот возле Лукойла получается. Нормально, нормально. Вот такой вот я люблю. Такие вот места, кафешки. Да и четверка она свободненько едешь. Вообще прям это изумительно. Вот и все, и мы выезжаем на М4. Ситрак. Каменск-Шахтинский у нас. Сейчас такой пост будем проезжать. Интересно, нас остановят или не остановят? А что нас останавливать на московских номерах-то, да? Нечего нас тормозить.
Сейчас пост будет впереди. Сбавляем скорость. А, тут раньше весы были, а их убрали, все. Тут новую трассу сделали. Закатали. Мы им не интересны. Вот здесь вот выставочные машины стоят. Ой, машины эти, военная техника выставочная. Вот такая вот. Когда на юга едете, можете заехать сюда. Но это не бесплатно. Здесь мы тогда фоткались. Это не бесплатно. Вертолеты какие-то уже не было, кстати, их поставили. На улице уже +3. Теплеет, теплеет. Да, вот это я в Краснодар еду, вот это я на юга. Смотрите, метет, просто метет как. Офигеть. Вон замело уже, мне тут лобовое все замело. Зеркала тоже. Помыл машину, называется, ненадолго. Офигеть, офигеть, блин, вот это погода. Нормально, да? Юг. Ну здесь тоже бывает, снега-то выпадут такие, что аж на движение перекрывается все. Четверка стоит. Бывает, бывает здесь такое. Так что удивляться тут нечему. Ну я, конечно, думал, здесь будет нормально. 0 градусов на улице, 0. И вот мокрый снег вот этот идет, мокрый снег. Сильный причем. Да. Погода. Перед Краснодаром, до Краснодара, вон, 143 километра осталось до Краснодара. Да. Вон на зеркалах сколько снега. Здесь тоже. Ну, вроде сказали, тут недалеко начался он. Там нормально будет. Посмотрим. Блин, я еду на ближнем. Смотрите, что творится. Офигеть, это погода. Вот это метет. На ближнем свете такая фигня. Залепляет прям вообще, еду аж на это. А если сейчас дальний включить, так вообще как в космосе будет. Офигеть. Вон. Офигеть. Да, снежочек валит хороший. Новый денек. Я приехал в Крымск. Вчера еще встал на стоянку по дорожной сети. Тут, кстати, есть стоянка недалеко. Вот. Смотрите утром, какая погода. Кстати, лобовое просто у меня тряпка вот вся сырая уже. Вот, смотрите.
Оно течет туда и протекает мне, короче, под коврики. У меня, блядь, нога же сырая с утра была. Снег мокрый пошел. Вот, и все, и началось. Так, выгрузка вот здесь вот. В этом магазине вот. Сейчас фура там выгружается, потом я задом перекрою движение. И задом буду заходить туда. Блин, вот тебе и юг. Думал, блин, здесь погода такая нормальная сейчас. А оказывается, тут зима. Пока загрузки не было, но я думаю, сейчас пока выгружаемся, ближе к обеду что-нибудь пришлют. Фонарик еще сел, он фонарик заряжаю. Крымск. Тут до Новороссийска осталось-то прям недалеко, грубо говоря. Вот, до моря. Через горку перепрыгнуть и на море. Все, тогда ждем звонка и выгружаемся. Так, что, выгрузка идет? Они уже все подписаны там. Вот такие вот масла. Вон у них сколько масел. Так, пойду за документами тогда схожу. Сходил сейчас в магазин, короче, купил он этот средство. Буду протирать салон. Так, ладно, побегу за документами. Блин, ну масел у них, конечно, магазин просто шикарный у них. Я такого магазина, блин, давно не видел. Может, прям все в ассортименте, все есть там у них, блин. Масла только каких нету, короче. Че, выгрузили меня? Думаю, сейчас заявку жду. Вроде сказали, через час будет готово. Через час будет готово. Вот в сторону Новороссийска еду, тут 3 километра. На этот. В кафе поеду, покушать надо. По дорожной сети. Вот. Недалеко тут сейчас ездим. Вроде как с Краснодара сейчас загрузка будет, но это не точно. Через 600 метров держитесь правой полосы, а затем поверните направо. Вот. Блин, а нам потом крутануться-то есть где будет. Ну, я думаю, найдем там где-нибудь развернуться. Так, вот оно, кафе. Столовое кафе. Поверните направо, во двор, а затем через 100 метров поверните направо. Вот сюда вот мы сейчас Поверните направо. заедем. А потом там раскрутимся подальше. Так, как бы нам встать-то поудобней. А поехали, вот так вот встанем, чтобы потом сразу раз на выезд. Вы приехали. О, точно, сейчас вот сюда вот припаркуем. Вот и все. Так, а там у нас на разворот потом. Сейчас на навигаторе посмотрю. Вот такой вот рейсик. Я думал, на югах будет тепло.
Но на югах нифига не тепло. На югах холодно. Плюс 2 градуса. Как бы так. Сейчас в Краснодар, с Краснодара поедем на Самару. Но это не точно. Но как бы рейс этот пробивают сейчас. Так что вот такой вот ролик. Всем спасибо, кто смотрел. Всем пока. 2 сплошных нельзя. Только туда.